мы играли с очень сильным соперником. Считаю, результат для нас приемлемый. Вот. Очень хорошо мы тщательно готовились к этому матчу, разобрали все по полочкам. И тот мяч, который мы пропустили на 20-х минутах, вследствие нашей же ошибки, то, что мы говорили, подсказывали футболистам, как действует в этих ситуациях Севастополь. В принципе, ничего такого в этом моменте страшного не было. Но Ошибка есть ошибка, мяч влетел в наши ворота, вот. в раздевалке состоялся жесткий разговор с ребятами у меня. Вот. И я им благодарен за то, что сейчас я перед ними извинился, вот. но я им благодарен за то, что они показали. И самоотдачу, где-то может в каком-то компонентах в классе чуть-чуть повыше Севастополь, все-таки игроки прошли Шахтер, Донецк. Поле было, конечно, тяжелое, не все нам удавалось тоже показать, как и Севастополе, но в принципе это погодные условия для всех одинаковые, вот. Благодарен, что за самодачу. В перерыве мы попросили ребят, что будет стандарт, его нужно хорошо исполнить. Вот то, что мы хотели очень сравнять, я думаю, это видно было невооруженным взглядом. Что-то получалось, что-то не получалось. Очень хорошо нам. Помогла микропауза, которая у нас была перед этим за несколько матчей, где мы функционально немножко ребят подтащили. Вот. Вследствие того, что второй круг все равно будет начинаться в этом году. Поэтому чтобы функциональное состояние было более-менее на приличном уровне, все-таки нагрузка падает на ряд футболистов. Вот. Очень спасибо нашему персоналу, что привели у нас накануне этой игры. Была температура у. Немчанинова. Вот. И сделали все возможное и невозможно, чтобы он сегодня вышел в стартовом составе. Я хочу поблагодарить болельщиков, болельщиков Севастополя, команду. Я думаю, что сегодня матч удался. То, что, то, что как раз болельщики и любят, я думаю... Мне так показалось со стороны, что матч был напряженный, и обе команды хотели победить.